Большинство ремонтов проваливается до начала, и вот почему. Когда вы не садитесь за стол переговоров с подрядчиком и не обсуждаете все детали, во-первых, нужно обсудить детально смету, все по пунктам разобрать, чтобы у всех было полное понимание, что у вас посчитано. Второй момент, не обсудили сроки, и ваш ремонт затянулся из 6 месяцев до года. Следующий момент, это цифра, за которую вам сделает компания ремонт. То есть конкретно там 3 миллиона, все должны сделать согласно смете. Если всего этого у вас не будет, вы это изначально не проговорили, не съездили к вашему выбранному подрядчику на объект и не посмотрели вживую, как они работают и что они делают, то ваш ремонт 100% пойдет под откос.